Скоро у вас не останется. Придется нам ваш генофонд восстанавливать. Мы натуралы русские. О, очкарик, это да. тоже очкарик, как и ты. Класс! Ты да. с, какой, с какой области? С Криворожской. Запорожской? Криворожская область. Криворожская? Это который вроде Кривовру что ли-не-не-не <laughs> не, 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 зайчик это там где кривой рок который э, вас вас который это самое а не вы вас я видел сегодня новости наша ракета знаешь как вашу технологию попку вашу <laughs> ты за кого <laughs> болеешь? Пятушная. за сбройные селы Украины. Сыны да. Украины, Сыны Украины, да? Скоро у вас не останется, придется нам ваш генофонд восстанавливать. Не добью. Вот таких, не ну. Не... ЛГБТ тоже. Мы натуралы русские. Будем чисто раз... Баб. Да смотри на него, вообще кто он Ты такой? кто такой вообще? Ты кто такой? У него сережки Нет. там там ногу. Согласись, ты что троллишь меня? Нет. Нет. Я девушка. Ты натуральный... Да. Я девушка. Я девушка. А ты девушка? Ну это не дара. Это не похоже, какая? что. Украинка. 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 Ну мы россияны. Ну-ка, покажи свою. Грудь покажи-ка. Ну-ка, докажи. Докажи, чем ты докажешь, что ты ты стримить не будешь, по... Да ничего я вам не буду доказывать, пацаны. А вы такие скрепные, я прям не могу. Ковер классный, зубы зачет, очки вообще топ. Вы просто, как это, классический пример. Эм, хрестоматийный, я бы даже так сказала. Вы хрестоматийные. Да. Мы в Бога верим, а вы католики. Вы веру... <къех> так, смотри, я не верую в Бога. Я атеист. А э, ты сама даже поняла, что ты вообще сказала? Что это такое? А если быть точной, то я агностик. Пока не вижу, не уверую. Вот так вот. Но вера у меня есть. В нашей сбройне силы, в себя, в бабайку я еще верю. Бабайка есть. Бабайка. Хочешь бабайку посмотреть? Нет, нет, а нет. А что нет-то? Я Не такую бабаюлку покажу. Ты, Ты посерьезнее будь, так девица. Те родители разрешили в рулетку выйти, а? Да. Да. Ну я тоже могу да сказать. Да. Так мне 36. Так мне 36. 36. Кто? Кто Боря Моисеев? Так мне 36. Так мне 36. Я говорю еще раз. Кто? кто... Ты, ты о чем? Ты о чем? Тебе 36 лет. Или да? ты и так. А или да? ты и так. Ты и так. так не есть, не а что? Я 87 -го года рождения, но я выгляжу младше своих лет. В чем проблема? Хто нас? Куди? Я що, це зря терпіла все? Я що зря терпіла? Куди? А ну бігом. Ех, ви поняли, да? Це це що таке? Там, коли я показувала отак, там було прокодирівців. Це вам так, щоб для для розуміння. <схай> там було керівник. Це України руський мір та велику, велику культуру. культуру. Та це жах, КА. Шабелько, дякую. Ну, слухайте, Ну це просто це. Та ну ви самі бачили, що тут коментувати. Тут були яскраві представники, дуже скрепні та хрестоматійні. З руського міра. Прям там, прям. Ой. <как> Откуда Украина кривой рог. А вы что, гопник? А что? Ужаная курточка. Там все дела. Ну там, или вы этот. Барнаул, ты оттуда? Алтайский край. Я не знаю, что. Ну, ты... Пользуешься так... дурацкими программами. Да, не да, провожу. да, да, конечно, да. Программа у меня вообще ни о чем. Так ты гопник. Кто я? Да. <laughs> а я фото Что? Фото? Боже ну, бы, Память, спасибо. да, Я сегодня у меня цель 20 фото сделать. Ты числе 15. Ну только фоткай нормально. А то у вас же. У ваших же руки из жопы. Ну, ну да. А куда ты может, тебе еще ты какая? Конечно, конечно. Я на зарплате у Байдена сижу. <реку> все пофоткал. Ну давай гуляй отсюда, прыщ. Ой, ну, так вы... все, давай, давай, забежал. Давай. Бан туби. Все. Господи. Ай. Напугали. Каже, я сейчас тебя сфоткаю. Ну так нормально ж фоткай. Конечно, цепсо. Байден хоть в курсе, а то. И Буданов мне диплом выдавал про то, что я цепсо. А вы что, не в курсе? Информую. Я сьогодні якась вообще придурошна. Нерви, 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 нерви. Це все нерви. Голені нерви. А у вас там що? Як ви тримаєтесь морально? Так, у... давай доклад. обстановка, що там як. Слышь, шапочка, во-первых, на полтона тише. Во-вторых, веди нормально. В-третьих, ти откуда виліз? Че животное? Слышишь, как базаришь вообще? -то. Боже, а что такое? Ты что, слышишь, полное лицо показать? Два петушка в машине. Успокойтесь уже. Дэны. А у тебя еще и курточка блестит. Вай-вай. Так вы что, по мальчикам? Мальчики. Вы такие с налетиком немного, ну, такого, такой флер у вас такой. <реш> Сімок, <реш> це, це теж ім'я, да -да. Що? <реш> Я на секундочку тебе включу. Глянь, який кав'єр. Кав'єр, який у тебе, <реш> Фу, ти пилячку повибивав з нього. Росія! Це твоє багатство. Я тобі звук виробила. В тебе дуже поганий звук. Так що давай, гуляй, Вася. Гуляй, гуляй, давай! Я просто хотела показать э -э, всем твой ковьер. О, <laughs> май, oh просто Та за тебя любар чиха пиде. Что <laughs> ты там? Ну давай, что-то я сейчас звук включу. Только сильно не кричи. У тебя фонит. Я перехожу на русский твой. У тебя фонит. Что-то мне сейчас скажи, но только сильно не кричи. Ты девушка или мальчик? Мальчик. Мальчик. Я бы тебя... Мальчик. И на Тему... И на... Какие ты... Все, гуляй давай. Фу. Ну, слушай, да я просто хотела... Я к вам ковьер. Ну... Я йому кажу, що ти багатий, в тебе є е, килим. А він там за перебриком квакає. Ти, ти, ти мальчик чи дівчинка, Я би тебе. Господи, прости. І вони ще кричать, е, таке огидне слово є Європа. Я перепрошую, звісно, але, як на мене, найбільше скупчення є бі... це на Росії. Зразуміло, да? Я не про геев. Геев мы поважаем. Вы женщина? Красивая я вижу. Смотрите, вообще прямо красивая женщина. М -м -м. Вы из Украины? А вы с Россией? О чем поговорим? А я, а я с Россией, ну я не знаю. Давайте о чем-нибудь. Если найдем общую тему, давайте поговорим. Если нет, давайте пошлем друг другу. И разойдемся, если вы так хотите. Кто вам сказал, Но что я... тут кого-то э, прям специально сразу посылаю? А поговорим. Нет ну, нет, ну потому что я, как бы, знаете, уже очень много в чат рулетки, и ваш украинский менталитет постоянно посылает русских. Как Даже вы думаете... вот... Да, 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 вот, я вот... поняла, не надо тут жаловаться мне на украинцев. Э, как вы думаете, почему так происходит с вами? Почему? Вот почему вас все посылают в направлении вот одного курса? Почему так? Ну, а, почему а почему так? А почему, почему так? А почему почему так? так? Вот, ну смотрите, это же не меня, а вас посылают. Вы какие-то выводы не сделали, вы не подумали о первопричинах. Почему так происходит? Я вот у вас и спрашиваю, почему вот так? Почему вы, украинцы, вы же у нас европейцы, и вы вот так вот. И быстрее нас русских, которые любят посылать, вы нас посылайте. Почему так-то? Ну ты не понял? Не. Я И не, не собираешься Ну давай скажи, давай, давай скажи. Ну смотри, режим дурачка это, конечно, прикольно, но это начинает да. <связывая> Режим дурачка? Да. Да я ничего, я никакого дурачка не включаю, милая. Да, я знаю все, я, я все прекрасно, прекрасно знаю, ну. я все прекрасно понимаю, ну, потому, что, потому что у вас жопа горит, твою мать. Как ты думаешь, почему? Ну потому что вас сейчас наши русские пацаны ваши и вас просто конкретно всех и слава богу а ты шо, и надо так, потому что вас Надо. Ой! О, так ты расист? Э, слушай, э, я это осуждаю. Рашизм это очень-очень плохо. Осуждаю. А ты? После всего того, что ты сказал, ты колерованный расист. Осуждаю. Тебя и твои слова. Недолго. Ванечка, ты комедию ломал, да? Ой, недолго, минутка и сломался. Ну теперь ты понимаешь, почему тебя направляют за кораблем русским? За кораблем русским? Ну мы, наверное, скоро придем. Мы, наверное, скоро придем. Я тебя умоляю. Десять ты... лет слушаем. Десять лет? Да. Что ли? Война началась когда? С Россией? С года, с конца февраля. Маски! В 24-м году только война с вами не началась. Значит так, Ванечка, не делай, я тебя прекрасно вижу, я тебя прекрасно вижу. Отодвинь свое так званое лицо от камеры телефона, отодвинь. У меня очи болят, у меня все рыгает. Отодвинься. Это какая жесть. И не кричи ты так. Начебто я встигла. Ви поняли, що він показував? Натисни і ігнорувати, то він. Макінтош. Перебдюн? Я знаю, то він перебдюн. Перебдюн? Я на ручки хочу, Костя. Ви поняли? Я на ручки хочу. А, не, я ж ты бегаю туда-сюда. Слышишь? Рот. Это русский патриот.